Сватово. Новости из этого городка уже полторы недели будоражат страну. Более трех тысяч тонн боеприпасов на хорошо охраняемом военном складе взлетели в воздух. Снаряды, как фейерверки, хаотично разлетались по всей округе. Город потерпел многомиллионные убытки. Травмы разной тяжести получили более 50 человек. Двое погибли. Но кто разрешил обустроить сверхопасный склад в черте населенного пункта? Называли меня хреновым мэром потому что поднимал вопросы, которые касались безопасности. Несколько лет назад Украина содрогнулась от возгорания складов в Новобогдановке и Лозовой. Тогда взрывы списали на безалаберность распадающейся армии. Сегодня же подозревают теракт. Но как диверсанты смогли проникнуть на территорию военного объекта в глубоком тылу? А может быть под терактом все-таки удобнее прятать очередную халатность пьяных вояк? На месте событий секретные материалы провели собственное расследование. тебе! Ой, моё товарищи! Взрывное перемирие. На прошлой неделе на карте Украины появилась новая горячая точка. Причем не на передовой, а в тылу. Ты бойца, нам еще одного не хватало, блин. Это выглядело дуже жутко. Ой -ой -ой. Луганская область, райцентр Сватова. Полтора года назад местные жители самостоятельно прогнали отсюда банду мозгового. Они избежали русского мира, но все равно пострадали от войны. Ох, ни хера себе, глянь, грибок, бабай. А был такой, как вот бомба. Грибок. Я сам лично бачу. Военное руководство уже озвучило главную версию. За предыдущими данными, причиной событий были диверсионные действия противника. Но как диверсанты смогли забраться в глубокий тыл украинской армии? Сватова находится за 100 километров от линии фронта. Да и подорвать боеприпасы выстрелом из ракетницы звучит неубедительно. Кто-то стрельнул ракетница. Ракетница, мы знаем свойства ракетницы. Халатность військовых, которые несли охорону, обслуживание этой базы. Оказывается, местные к взрывам давно привыкли мы уже привыкли, что вроде как там празднуют солдаты всегда. Мы тогда видим, что они уже сильнее все стреляют, и с той стороны нам видно, рассыпнут, бежать солдаты сами. Якобы военные на базе никогда не были примером для подражания. Пьяни – это слово. Склад располагался на окраине города. Теперь там одни руины. Въезд поближе перекрыт, но вместе с военными секретные материалы попадают на самую опасную территорию. Мы с вами находимся майже до 100 метров до эпицентра надзвичайной подии, где безпосередньо отбылся э, выбух боеприпасов. Это поле до сих пор усеяно боеприпасами. И передвигаясь, надо внимательно смотреть под ноги. Самый даже саперы и те не все снаряды берут в руки. Я предметы, которые лучше не або почекать час. В некоторых предметах есть самоликвидаторы, которые могут спрацювати. Подобные места обозначают и убирают попозже, когда истечет опасный срок детонации боеприпасов. Санитары минных полей утверждают, уже в ближайшие дни территория вокруг склада вновь станет безопасной. Будет полностью очищена и в подальшем придатна до использования, как землянин Этот гусеничный монстр называется ИМР – инженерная машина разминирования. Техника прокладывает путь для автомобилей. Снаряды свозят в глубокий яр за городом. В траншеи закладывают до полутысячи боеприпасов. Закладываем, сверху ложим инициирующую выбухивку, и оно вдавливает все те осколки земли. Это зрелище мы наблюдаем за полкилометра от эпицентра. Потом едем поближе. Вместо аккуратной траншеи теперь там большая воронка. После того, как мы закончим утилизацию боеприпасов, мы проведем расплановку этой местности, приберем за собой все следы деятельности. Наводить порядок в самом городе будут еще долго. Пострадали сотни домов. Я по средним ценам посчитал по этим окнам и дверям, без работы, это 5 миллионов 780 тысяч. Но райцентр еще легко отделался. Как показывает предварительное расследование, склад был обустроен правильно. Согласно нормативе, поглублением, если не помоляюсь, должно быть 3 метра. В Сватовом было 4. А Зовнешний вал земляный, он должен быть... Один метр, было сделано два метра. Вот он, тот самый оборонительный вал. Военные говорят прямо, если бы на складе, где содержались тысячи тонн боеприпасов, было хотя бы одно упущение, вместо города были бы руины. Только в... Выбуховая хвиля о, пошла с... З... Об'єкту. Ну, відповідно, всі залишки осколків, всі снаряди, майже ну, 90% залишилися в цій обвалові і не вийшли наружу. Хто розрішив обустроїти такий сверхопасний склад в черті города? Ви розсужаєте, як здравий чоловік, так? Да? была ли проведена рекомендация, ставились ли как ставили задачи, кто-то с вами, я вам скажу, с нами никто не советовался. Питания что рядом место, все это, задавалось, задавалось и мною, задавалось и мэром места. Ну кто нас тогда на это питание ставил? Нам сказали, вы не морочьте голову. По словам бывшего главы района, военные должны были оборудовать не склад, а лишь перевалочную базу. Військові ставили требования. На территории Свазівського района треба разместить перевалочную базу, а не базу складив, для того, чтобы с можно было грузить в машины и быстро доставить на фронт. Теракты это или халатность важно для следствия. Жителей города интересуются совсем иные вопросы. Если это теракт, то как диверсанты смогли проникнуть на хорошо охраняемую базу? И как теперь чувствовать себя в безопасности? Мною призначена комиссия, фахивцы, которые Знаю справу. Пицунки того расследования до вас мы обязательно Главное, чтобы результаты расследования Пасватова не канули в лето, как это произошло с базами боеприпасов под Новобогдановкой и Лозовой. Десять лет назад в Украине уже взрывались склады. Виновными тогда признали руководители военных частей. В мирное время все списывали на халатность и разруху армии. А во время войны таким удобным оправданием может быть теракт. А тем временем в Сватово военные саперы только планируют приступать к зачистке самого опасного участка – места взрыва. Мы еще туда не приступали до той работы. Еще ждем, пока все-таки остынет земля, она нагріта від пожара, від всего остального, можуть спрацювати, щоб здетонувати залишки боєприпасів.